Вы когда-нибудь задумывались, почему большинство самолетов белого цвета, они раскрашены в яркие и пестрые цвета? Может показаться, что белый выглядит более профессионально, но настоящая причина совсем не в этом. На самом деле все гораздо умнее, я расскажу вам почему. Но сначала, если вы никогда не летали на самолете, поставьте лайк, подпишитесь, поделитесь и нажмите скопировать ссылку. Произойдет нечто удивительное. Правда в том, что белая краска отражает солнечный свет и тепло, помогая самолетам оставаться более прохладными на большой высоте. Темные цвета, наоборот, поглощают тепло, из-за чего салон для пассажиров может становиться невыносимо жарким.